Взяты! Стоп! Стоп! На два килограмма. Ну, конечно, пускай не заканчивается. Есть повреждения на скалу? Ааа... Никаких украдений не было. Пошла, пиши. Ну, а кто там ходит? Ютубер черная. Я не, не, Беркут, Беркут. Беркут был я не у всех, но у половины было первое. Генеральная Андрей, прокуратура. Вы Генеральная вы прокуратура вы Украины. Вы скажи, на, на. Андрей, Давай я ему. Андрей, садись с никак... документами. Алло, завреди. Левуна, сейчас я

То есть приехали люди с автоматами, перегородили дорогу, требовали написать заявление об увольнении, потом потребовали деньги для Майдана. Все были в камуфляжной форме с автоматами, пытались сделать обыск дома, я им предложил проехать в центр и сказал, что с магазинов соберут деньги. Вот. За этот момент было сообщено милиции, милиция попыталась задержать. Открылась перестрелка, были задержаны. Количество их порядка 7 или 8 человек с автоматами. Ну, я так понимаю, сейчас будут разбираться органы. Поэтому, да. Пожалуйста, как я поняла, вы... Ну, я был в курсе, что сейчас на сегодняшний момент может появляться кто угодно. Представляться и от Майдана, и от власти, и от всего. То есть человек представился Генеральной прокуратурой, показал удостоверение, показали там документы, что они приехали для революции собирать деньги. То есть на сегодняшний момент ну, будет разбираться сейчас. Еще раз хочу сказать по телевидению, чтобы люди не поддавались ни на какие провокации. Есть органы власти, которые на сегодняшний момент есть, работает милиция. То есть, вот сейчас это наглядный пример. За 10 минут были задержаны целый автобус. Поэтому не поддавайтесь ни на какие провокации. Я думаю, что в ближайшее время эти, которые ездят по другим городам и по другим районам, будут задержаны. Сегодня поступило сообщение о том, что главу местной райдерской администрации неустановленные лица из дома забрали и требовали денег. Привезли в город Апостолова, где должна была состояться передача денег. Вот, в это время мы получили информацию о том, что происходит преступление. Вышла на место следственная оперативная группа и задержали указанных преступников в количестве 8 человек. Работниками милиции было принято, применено табельное нестрельное оружие стали задержание преступников. На сегодняшний момент хочу успокоить граждан района по поводу того инцидента, который сегодня произошел. В двух словах, органы прокуратуры и милиции занимаются следствием. Было бандитское нападение в районе. На сегодняшний момент просто было банд которые пытались имени Майдана захватить главу администрации, пытались приобрести какую-то сумму денег. Ну, в связи с тем, что у нас органы нормально сплоченно работают, и прокуратура, и милиция были задержаны сегодня на площади. На сегодняшний момент они находятся в райотделе и ведется следствие, откуда и кто эти люди. Поэтому всех могу заверить, что в принципе сейчас в районе власть работает, администрация, милиция работает по поводу там каких-то автобусов с какими-то революционерами или вооруженными людьми. Эта информация не подтверждается, и такой информации нет ни у меня, ни у кого из моих работников, и в районе вообще нет такой информации. То есть поэтому еще раз хочу всех заверить, все живы, здоровы, бандиты задержаны, следствия ведутся. Более подробную информацию потом, я так понимаю, прокуратура, милиция предоставит, что это за люди и кто это за люди, и откуда они пришли.